Поднятием государственного флага отметили в Бишкекском посольстве Пакистана национальный день этой страны. Это особый день для пакистанского народа. Прошло уже 77 лет с тех пор, как было образовано самостоятельное исламское государство Пакистан. За это время Пакистан превратился в современное исламское государство, основанное на принципах демократии, равенства, верховенства закона. И, конечно, основанное на исламских принципах справедливости и прав человека. История современных отношений Пакистана и Кыргызстана насчитывается свыше 3 десятков лет. Нынешнее сотрудничество двух государств делают именно граждане этих республик. За последние годы увеличилось количество приехавших на заработки в Кыргызстан пакистанцев. Их доля, по информации Росстаткома, составляет 1/4 от числа всех иностранных трудовых мигрантов в Кыргызстане. С увеличением количества приезжающих пакистанцев в республику растет и экономическое сотрудничество. За последние 10 лет из Пакистана в Кыргызстан поступило более 50 миллионов долларов прямых инвестиций, а товарооборот между двумя странами в 2023 достиг свыше 20 миллионов долларов. Идет активное наращивание экономического сотрудничества. Самое главное, что налажен регулярный бизнес-диалог. Встречи этой сферы проходят как на уровне предпринимателей, производителей, так и госструктур двух стран. Вот сейчас мы ожидаем визит большой бизнес-делегации из Пакистана. Я рад сообщить вам, что две крупные пакистанские фармацевтические компании начали коллаборацию с Кыргызстаном. Думаю, что когда они зайдут сюда, то по мере работы увидят новые возможности для развития сотрудничества. Наиболее явно публичное двустороннее сотрудничество между странами проявляется в образовании. По данным Росстаткома Кыргызстана, на начало 2021-2022 учебного года пакистанские студенты составляли 32% от общего числа иностранных студентов в республике. А по данным за прошлый год в вузах Кыргызстана обучается свыше 10 тысяч граждан Пакистана. Их присутствие в кыргызских вузах выводит наши университеты на международный уровень. Конечно, Пакистан самое большое количество студентов из Пакистана. Да, мы обучаясь им, мы как международным университетом. Мы открылись вообще-то международным университетом. Для Пакистана Кыргызстан является фактором энергетической безопасности благодаря проекту КАСА-1000. Он предполагает, что в летний период Кыргызстан и Таджикистан будут предоставлять Афганистану и Пакистану 1300 мегаватт электроэнергии. Для Кыргызстана же Пакистан – это фактор логистической состоятельности. Кыргызстан на сегодняшний день имеет возможность выхода к морю через Пакистан. Последние несколько лет мы обсуждаем вопрос транзита наших грузов через Пакистан. В Пакистане имеются очень большие морские порты, это вот Карачи, Гвадар. На сегодняшний день Карачи – это один из хабов, можно сказать, Южной Азии, через который транспортируется огромное количество грузов. Мы им нужны тоже как страна транзит пакистанских товаров в страны Евразийского экономического сообщества, в том числе в Европу, поскольку Пакистан очень заинтересован в транзите своей продукции через Кыргызстан. В прошлом году, как вы знаете, пакистанская очень крупная логистическая компания открыла здесь офис. Сотрудничество между Кыргызстаном и Пакистаном имеет большие перспективы. Самое главное, есть база, на которой строится данное партнерство. Это узы истории, цивилизации. Чтобы реализовать весь потенциал, странам необходимо объединить усилия. Екатерина Такамбаева, Бибек Джумабаев, ТВ-15.